О, как же я устала есть вас. Пожалуйста, больше не надо. Ну съешь меня. Я же очень вкусная. Нет, вас еще так много. Ну давай, вспомни мой вкус. Не, все, я вас много съела. Да и вкус уже какой-то приторный. О, где еще мандарины? Дайте мне больше мандарин. Каждый Новый год такой. Ура! Новая серия моего любимого сериальчика. Хороший подарок на Новый год. Там вообще-то уже один дома начинается. Ну нет, сколько ж можно? Ну ладно, смотрите свой один дома. Хорошо, ты была права. Уже поднадоел этот фильм. Можешь переключать на свой сериал. Нет-нет, оставь. Очень хороший фильм. Вот не понимаю, 5 лет уже смотрю одно и то же. А все равно очень интересно. Каждый Новый год такой. Я вычислю этого Деда Мороза. Он же принесет подарок. Тут-то я тебя и встречу, и зафотографирую. Я буду следить за елкой. Ни на секунду не оторву от тебя глаз. Пить хочу. Пойду схожу. Но всего лишь на 10 секунд, елка. 10 секунд, елка, засекай. Это как это происходит? Ну теперь подарок есть, а до Нового года еще 5 часов. Ну ладно, посмотрю одним глазком, что там в коробочке. Ничего себе! Это новогодние лайки! Давайте сделаем подарок друг другу. Скорее ставь лайк под роликом. Как только будет 100 тысяч лайков, я сразу же выпущу новое новогоднее видео. Каждый Новый год такой. Я хочу кушать. Мам, я хочу есть. Можно вот этот вот бутербродик? Нет, жди до вечера, не порти аппетит. Ну всего лишь один. Позязя. Нет, я же сказала до вечера. Съем один, никто и не заметит. Где бутерброды? Каждый Новый год такой. 2020 год. Эх, в этом году ничего не успела. А вот со следующего года я начну учиться заниматься спортом, перестану жрать на ночь. Ты вообще-то себе это каждый год говоришь. Ну и что? Главное переходить в Новый год с хорошими планами. Ты все равно все эти планы не выполняешь. Ну не выполню в этом году, оставлю это на следующий год. Что тут непонятного? Вообще все, иди, я тебе там подарок под елкой оставил. Каждый Новый год такой. Луана, принеси елочную игрушку с кухни. Ща, мам. В этом году я точно вас не разобью. Луана, ты что, снова игрушку разбила? Нет, не игрушку. Все игрушки. Каждый Новый год такой. Добрый день. В этот прекрасный светлый праздник я хочу пожелать всем жителям Луантляндии и не только счастья, здоровья, любви и благополучия. А от себя я хочу сказать вам огромное спасибо. За этот год мы прошли через многое. Истории из жизни, истории от подписчиков, эксперименты. Наша семья растет с каждым днем. Я безумно люблю вас. Пусть все ваши мечты, желания, цели исполнятся. С Новым годом!